Здравствуйте, с вами Александр Лугинин и очередной выпуск программы «Хоккей с мячом. Ледовая дружина». Два тура, которые были сыграны в чемпионате страны среди клубов Суперлиги, прошли без участия нашей команды. В этом выпуске мы расскажем о том, как сыграли наши главные соперники по первой пятерке и об отъезде команды Андрея Пескишева на финал первенства России. Из матчей, которые были сыграны 8 февраля, кировчан в меньшей степени интересовали исходы поединков в Красноярске, Ульяновске и Кемерово. Енисей и столичные динамовцы, оторвавшись от группы преследователей, выясняли отношения между собой, а в двух других играх встречались команды из нижней части турнирной таблицы, и результаты этих встреч никак не могли повлиять на турнирное положение Родины. А вот матчи в Нижнем Новгороде и Красногорске были для наших тренеров и игроков весьма любопытными. Думаю, что и болельщики, имевшие возможность наблюдать за ходом этих встреч, с удовольствием посмотрели на то, что происходило в городе на берегах Волги и в подмосковном Красногорске. Именно с подмосковного города мы и начнем отчеты об играх, состоявшихся 8 февраля. Удивительно, но игру по-хозяйски начали гости. Уже на седьмой минуте встречи счет в матче был открыт. Кирилл Петровский отметился точным ударом. 0-1. Спустя 8 минут дальневосточники увеличили свое превосходство 0-2. На этот раз отличился Станислав Исмогилов. Надежду на благоприятный исход встречи своим партнерам и болельщикам подарил Алмаз Миргазов, забивший гол в раздевалку на 45-й минуте. 1-2. Такого не совсем хорошего, скажем прямо, качества. Поэтому, наверное, по такой игре, кто меньше ошибется, тот и имеет больше шансов на победу. Вторая половина матча началась с еще одного гола в исполнении хозяев. Петр Цыганенко сумел воспользоваться передачей Алексея Доровских и восстановил равновесие в счете 2-2. Казалось, что Зорки вернулся в игру окончательно и теперь уже своего не упустит. Но на деле все получилось с точностью то наоборот. После матча наставник подмосковного клуба назовет эту игру худшей в сезоне. Некоторые игроки нашей команды почему-то подумали, что они всего достигли и что здесь сегодня и сейчас все будет просто так. К сожалению, это не так, в каждой игре нужно бороться. Хозяева льда пытались навязать Хабарачанам борьбу, но те, забив третий мяч, уже через две минуты после того, как результат стал равным, поверили в собственные силы и довели игру до победы 5-3. Для Кировчан в этом матче, как, впрочем, и во встрече старта с Байкалом Энергии, выгоднее были бы ничейные итоги. Но даже при таком раскладе Родина пока сохраняла за собой пятую строчку. В городе на берегах Волги тоже все в итоге сложилось не в нашу пользу. Нижегородцы поначалу смотрелись предпочтительнее и сумели повести в счете 2-0. Точными ударами отметились Вячеслав Швецов и Денис Катков. Произошло это уже на исходе 15 минуты встречи. Несмотря на неудачное начало матча, тренерский штаб Иркутян не стал пожарить и брать тайм-аут. Евгений Ирахтин произвел Некоторые перестановки в составе их 36-й минуте счет на табло был уже равным. 2-2. И даже с учетом того, что в концовке первой половины встречи хозяева вновь сумели выйти вперед, складывалось ощущение, что гости использовали еще не все свои козыри. Благодарен ребятам, что они выдержали, выдержали тот натиск, тот темп, ту стратегию, ту тактику, которую мы на эту игру <coughs> запланировали и добились, добились победы. Едва начался второй тайм, а счет на табло вновь стал равным. Тимофей Безносов уравнял шансы команд 3-3. Волжане нашли в себе силы продолжить атаковать и вскоре добились успеха. 4-3. Но уже через минуту гости начали предъявлять свои аргументы, справиться с которыми старту, увы, не удалось. Начиная с 56 по 63 минуты, иркутяне сумели отличиться четырежды, и судьба матча была практически решена. В пяти моментов очень много ошибались мы в центре поля в сегодняшней игре, а, тем самым создавали контратаки на свои ворота. Бились подопечные Эдуарда Саксонова в этой встрече до финального свистка, но все, на что сподобились, это еще на один забитый мяч. То есть выиграли со счетом 7-5 и заняли третье место в таблице розыгрыша. А вот как завершились другие поединки тура, сыгранного 8 февраля. Клуб из Кемерова обыграл на своем стадионе новосибирский Сипсельмаш, а вот уральцы своим ничейным итогом в Ульяновске серьезно осложнили собственную задачу попадания в зону плей-офф. Енисей, обыграв столичных «Динамовцев», обрел статус единоличного лидера. Хабаровчане хоть и победили, но остались лишь четвертыми. Зоркий, проиграв второй поединок на родном льду, так и остался шестым. Турнирная таблица чемпионата перед матчами следующего тура выглядела так. Уже сейчас можно с уверенностью сказать, что как бы ни сложилось для нашей команды заключительная часть чемпионата, ниже седьмого места Родина уже не опустится. Но хотелось бы попасть в первый квартет, ведь команды первой четверки в матчах первого раунда плей-офф будут иметь преимущество своего поля. Думаю, что ответы на многие вопросы даст субботний поединок Кировчан против Зоркова. И в поединках следующего тура кировских поклонников хоккея вновь интересовали исходы матчей в тех же городах Красногорске и Нижнем Новгороде. На этот раз мы отправимся сначала к нашим географическим соседям. В отличие от предыдущего матча в игре с хабаровчанами, хозяева льда пропустили первыми. Уже на первой минуте матча дальневосточники распечатали ворота, которые защищал Александр Евтин 0-1. Положение, правда, довольно быстро отыгрались. 10 минут спустя счет на табло стал равным 1-1. Свой бомбардирский счет пополнил Вячеслав Швецов. Дальше игра хоть и шла на встречных курсах, но больше в ней преуспели хозяева. На 32-й минуте Денис Катков вывел свою команду вперед 2-1. Если бы матч завершился в этот момент, думаю, что Кировчан этот результат вполне устроил бы. Но впереди был еще целый второй тайм, который хабаровчане провели лучше хозяев. Первый тайм, наверное, несколько такой сумбурный получился, с большим количеством а ошибок с двух сторон. Но по второму тайму, наверное, все-таки мы имели больше возможностей, больше подходов к поворотам и больше возможностей уже вторую игру подряд у подопечных Эдуарда Саксонова что-то не ладится во втором тайме. Вот и на этот раз волжане сначала позволили гостям сравнять счет, а затем и выйти вперед 3-2. Играть оставалось еще довольно много, 13 минут, но, увы, даже сравнять результат нижегородцам не удалось. Эдуард Саксонов выглядел откровенно расстроенным после матча, но объяснил итоги поражения довольно просто. Я бы больше акцентировал внимание, что мы не можем забить со стандартных положений очень давно. Поэтому в этих играх, когда идет такая мужская борьба, вот где-то стандартное положение, мы могли бы нам помочь. К сожалению, влетело в наши ворота. Поэтому в этой игре я бы не сказал, что мы провалили второй тайм. Вполне приемлемый результат был после первого тайма и в поединке Зоркова против «Байкал Энергии». Там гости выигрывали со счетом 3-2. Хозяева отличились первыми. На девятой минуте мяч в ворота Иркутян отправил Петр Захаров 1-0. Однако гости доказали, что умеют отыгрываться и в минувшем туре сумели спасти матч со счета 0-2. Вот и на этот раз уже к 32-й минуте сибиряки сумели не просто сравнять результат, но и выйти вперед 3-1. Добавьте к этому еще и нереализованный пенальти в исполнении Александра Насонова и станет ясно, что в целом иркутский клуб смотрелся как минимум не хуже хозяев. А вот Петр Захаров в концовке первого тайма удар с точки использовал 2-3. На послематчевой пресс-конференции, правда, наставник гостей отметил, что на всю игру концентрации его подопечным не хватило. Не хватило нам вот заряженности, что ли, какой-то определенной э, концентрации в каких-то таких ключевых моментах, когда надо было забить гол. Где-то там были моменты такие. Ну, вот такое чувство, что Золкому эта победа была как бы нужнее, что ли. Понимая, что терять очки в третьем поединке подряд слишком уж большая роскошь, красногорцы начали второй тайм так, словно это уже поединок в серии плей-офф. На 46-й минуте Петр Саганенко сравнивает результат 3-3. Через 13 минут гости вновь выходят вперед 4-3, но уже 3 минуты спустя получают гол в собственные ворота. Алексей Доровский уравнивает шансы команд. А победу под клубу принес экс-кировчанин Алмаз Миргазов. Именно он на 66-й минуте установил на табло окончательный результат матча 5-4 в пользу хозяев льда мы забили на один мяч больше, и сегодня мы оказались, сегодня повторяю, оказались чуть сильнее. Ребятам, кстати, хочется, вот редко, когда об этом говорят, сегодня хочется сказать спасибо. Мужики такие действительно хотели победить после серии неудач. Эта победа вывела подмосковный клуб на пятую строчку в таблице розыгрыша, но не стоит забывать о том, что сейчас в Зоркому предстоит матч в Кирове, а количество проведенных поединков у команд теперь одинаковое по 20. Другие игры тура, сыгранного 11 февраля, принесли следующие результаты. Столичные «Динамовцы» весьма неожиданно проиграли в Кемерово местному «Кузбассу», который пытается закрепиться в первой восьмерке. Уральский «Трубник» на своем льду сумел обыграть казанских «Динамовцев», а красноярский «Енисей» не оставил шансов на спасение архангельскому воднику. Турнирная таблица после матча этого тура приобрела следующий вид. Красноярский клуб после этого тура вышел в единоличные лидеры чемпионата. Хабаровчане после победы в Нижнем Новгороде переместились на вторую строчку, оттеснив столичных «Динамовцев» на третье место. Родины и Зорки поменялись местами в турнирной таблице, но теперь у этих команд встреча между собой в Кирове и по игре в запасе по отношению к клубам первой четверки. С соперниками все ясно, но ну а что же кировчане? Вернувшись из поездки в Хабаровск и Иркутск, команда несколько дней приходила в себя. Не по причине того, что сыграли на выезде плохо. Даже не потому, что вновь поменяли часовые пояса. Как оказалось, причина в другом. Главный тренер Родины объяснил, чем вызван такой долгий втягивающий цикл, который наставникам клуба пришлось применить вместо серьезного тренировочного процесса. Везде в уши буквально эпидемия гриппа. Мы, похоже, подхватили там. Самолеты, закрытое пространство, то есть подхватили там какую-то бациллу. Поэтому э, вот сейчас, наверное, пока идет период просто нашей реабилитации. То есть ни о ни каких нагрузках говорить пока не приходится. В день приезда нашей съемочной группы тренерский штаб Родины впервые решил провести тренировку в виде двухсторонней игры. До этого момента доктор команды не рекомендовал серьезно нагружать хоккеистов. Есть в этой паузе и приятная новость. На льду в этот день мы увидели Михаила Шиляева. Понятно, что вратарскую форму голкипер Родины пока не надевал, но на коньках с партнерами уже немного покатался. По мнению главного тренера Кировчан, сейчас не стоит зацикливаться на том, как играют соперники. Нужно сосредоточиться на другом. За ними мы смотрим, следим обязательно, но пока у нас есть шансы за счет своих игр набирать очки и двигаться вперед. Вот я думаю, что, наверное, самое главное нам на этом сосредоточиться и думать как раз о наших предстоящих матчах. Игры февраля, которые клубы проведут в чемпионате, должны окончательно расставить коллективы в турнирной таблице и определить соперников по четвертьфинальным матчам плей-офф. Вообще же, пожалуй, только Енисей ушел от Кировчан далеко вперед и выглядит уже недосягаемым. Все остальные клубы первой шестерки могут оказаться по итогам регуляции регулярки как выше нас, так и ниже. Не будем забывать, что теперь у кировчан есть игра в запасе, да и о том, что три из четырех оставшихся матчей Родина проводит дома, тоже стоит помнить, особенно нашим соперникам. Ну и в финале коротко расскажем о том, с каким настроением отправились в Абакан на финальные игры первенства России подопечные Андрея Пескишева. Напомним, что игры группового этапа, которые проходили в нашем городе, кировчане прошли без потерь. Теперь, по мнению Андрея Викторовича, главная задача – успешное выступление в финале первенства страны. Задача – как можно успешнее выступить то есть у нас задача там взять реванш у СДС. Ребята настроены очень, как бы, ну и другие команды, нельзя бросать со счетов. Настрой должен быть на все одинаково. Глядя на то, с каким сосредоточенным видом покидали стадион наши ребята, нетрудно было предположить, что мысленно они уже там, в Абакане, на знакомом стадионе, где два года назад выступали на турнире плетеного мяча. Как-то будет на этот раз. Сам Андрей Викторович оценивает состояние команды как очень хорошее. После зонального турнира была проведена работа по поводу восстановления, ну а потом э, сделали э, небольшие сборы, плюс еще сыграли три игры с 98-м годом, с 97-м годом даже сыграли и я думаю, что ребята готовы как бы хорошо. Стартует наша команда в финальном турнире матчем 15 февраля против Уральского Трубника из Первоуральска. Именно эта команда финишировала второй на групповом этапе в Кирове, проиграв только Кировчанам. На сегодня это все хоккей с мячом. С вами был Александр Лугинин и очередной выпуск программы "Ледовая дружина". Увидимся на хоккее.